И не стоит меня обвинять в том, что я начала пить. Я сама себя ненавижу за то, что я пью сейчас. Я не пила где-то месяца 8 или больше. С октября прошлого года я не пила и начала пить буквально вот с сентября. Хотя мне нельзя. Или у меня печенка разорвется. Но если кто-то меня в руки возьмет и скажет: Маринка, ты такая моя, тогда я не буду пить, зеваю, видишь. Целая пуля, я уже зеваю, видишь, я такая неадекватная, несмотря на то, что пьяная.